Я очень рада, что 23-й год подарил мне эту компанию. Я очень рада, что я приняла решение и участвовала в конкурсе «Миссис Россия». Впервые женщина моего возраста, мне 2 недели назад исполнилось 60. Впервые в истории женщины моего возраста участвовали в этом конкурсе. И я не могла не пойти, потому что я психолог, консультирующий, обучающий, практикующий. И я на службе жизни, в помогающей профессии. И я должна была показать женщинам нашей страны: девочки, неважно, сколько нам лет, неважно, где вы живете, неважно. Я пошла и стала миссис России. И получила номинацию «Миссис Россия Грант». И буквально 2 недели назад вернулась, нет, наверное, уже больше, месяц, вернулась «Миссис Вселенная», где взяла номинацию «Миссис Вселенная. Женщина-успех». И я с гордостью, с огромной гордостью везде и всюду говорю: я амбассадор компании «Атоми». Начиная с июня месяца я пользуюсь косметикой «Атоми». Вы знаете, потрясающая история, потому что вокруг мои знакомые, мои родственники, мои друзья говорят: ты что-то сделала с лицом. Вы знаете, если посмотреть мои фотографии, ну, действительно, годовой давности, и вот эта трансформация визуальная, которая произошла, это действительно просто восторг. Можете спокойно, свободно нести невероятный ресурс, невероятную историю этой компании. Я очень рада, что эта компания есть на просторах нашей страны, и мы имеем возможность ею пользоваться. Я пользуюсь практически всеми продуктами компании. И всегда говорю: дорогие, если я нужна вам как образец, или, может быть, как на кого можно сослаться, или фотографии кого-то взять, это я. Без всяких хирургических вмешательств, без всяких филлеров и ботоксов. У меня живое лицо, у меня ничего нет. Недавно я получала номинацию «Достояние России», мне вручала наша миссис Вселенная Оксана Федорова, и там был один хирург, который подошел и сказал: можно я посмотрю все-таки? Я говорю: конечно, посмотри. И даже есть рилс, где он внимательно рассматривает всюду. Может быть, где-то что-то спрятано. Ничего не нашел. Поэтому я еще раз рада, что я здесь, рада, что я с вами. Поздравляю с 5-летием компании, рада безмерно, что я все-таки ваше руководство, ваша компания, представители, которые были на «Миссис России», выбрали меня лицом вашей компании, и я с честью несу гордо это имя. Я не буду зачитывать свои регалии, их огромное-огромное количество. Когда мы держим фокус на себе, когда мы понимаем, что мир для нас, когда мы понимаем, что любая ситуация, любая, которая происходит в жизни, все абсолютно для нашей трансформации, все для нашего усиления, все для того, чтобы мы поняли, чтобы мы оценили вклад, шли дальше и достигали. Огромное количество регалий, я иду дальше. Посмотрите, пожалуйста, я хотела спросить, сколько лет компании, все знают. А кто знает, сколько лет вообще «Атоми»? Молодцы. Вы знаете, очень важно знать о своей компании все, что возможно. Очень важно знать, какие продукты есть в компании, для того, чтобы можно было донести. Очень часто спрашивают: вот одни очень успешные, а другие недостаточно успешные. Поднимите руку. Кто успешен в этой компании? А поднимите, кому бы хотелось, вот вроде бы все хорошо, но еще бы. Это круто. У вас, наверное, есть лидеры. Я уверена, что у вас есть лидеры. И вы знаете, они же так же выглядят, как и вы. У них 2 глаза, 2 ноги, 2 руки, 2 уха. Но почему-то они какие-то другие. Почему-то они более успешные. Знаете почему? Потому что они делают. Потому что они берут и делают. Я тут написала презентацию, я буду иногда к ней обращаться. Мне дали чуть-чуть больше времени, чем всем. Но всегда, когда выхожу в зал, я его очень чувствую. Столько лет психологии, столько лет. У меня 38 лет брака с одним и тем же мужчиной. У меня 2 детей. Одному 37, одному 34. У меня 3 внуков. И я могу сказать: дорогие мои,
Если вы держите все-таки, понимаете, что вы из себя представляете личность, что вы ценность, что сколько у вас в жизни было ситуаций, но вы их прожили, вы прошли, сколько у вас было обучений, сколько у вас было трансформаций, каких-то курсов, каких-то маленьких, даже, может быть, практических занятий. Хочу сказать, что все это только вас сделало сильнее. Я всегда повторяю, что в каждом есть путь героя. И что такое путь героя? Когда вы рассматриваете свою жизнь, не ходите назад, не несите этот рюкзак, идите вперед. И знайте всегда, что мир для нас, что если мир идеален, вы же здесь находитесь, значит, у вас сложилась ситуация, значит, вы приняли это решение, вы приехали сюда. Вы получите здесь максимум, когда вы выбираете себя, мир выбирает вас и всегда говорит: молодец, я за тебя, я с тобой. И когда вы приняли решение что-то делать, делайте сразу, потому что максимум энергии в начале, а потом она постепенно сходит на нет. И когда она сходит на нет, вроде уже и делать не хочется, вроде уже и устал, вроде бы уже и время ушло, и ты думаешь: ой, наверное, это не мое. Ой, наверное, надо мне что-то, чем-то другим заняться. Ой, наверное, какая-то неправильно сделан мною выбор. Нет, вы просто не стали действовать сразу. Появилась идея, делайте. Еще раз, мозг работает именно так. Максимум энергии в начале. А потом постепенно энергия сходит, и вы идете на какие-то курсы, на какие-то тренинги, начинаете менять свою профессию, начинаете менять куда-то фокус своего внимания, переключать. Посмотрите, пожалуйста, почему у кого-то не получается? Потому что не иду, не делаю, боюсь, не изучаю, не применяю, не использую и так далее. Вот это «не», оно и не ведет к успеху. Все-таки хочется мне двигаться по презентации. Сейчас посмотрите, точка А. Все видят точку А. Я очень долго все-таки работала в школе, у меня муж военный, и я... Кем работают жены военных? Учителя и врачи. И поэтому в гарнизоне, приехав туда со своим мужем, конечно, я пошла в школу. И у меня было несколько выпусков, и были потрясающие дети. И посмотрите, точка А имеет координаты X, Y и Z. Вот, например, мы сейчас здесь, а мы хотим быть более успешными, а мы хотим быть более благополучными, а мы хотим быть более счастливыми. А как мы это достигнем? Это должна быть другая атрибутика. Я другая, я по-другому мыслю, я по-другому чувствую, я по-другому мир вижу, я по-другому реагирую. Мы ведь с вами смотрим на одну и ту же картинку, видим разное. Кто-то видит в осени какую-то грязь, какую-то слякоть, какое-то темное небо, а кто-то смотрит и говорит: Господи, как хорошо пахнет, как свежо, какая слежавшаяся листва, какой великолепный ковер из листьев. Мы смотрим на одно и то же и видим разное. Знаете почему? Потому что мы внутри разные. И когда мы научаемся реагировать так, как я хочу, станьте все, пожалуйста, хозяевами своей жизни, станьте все авторами своей жизни. Вы сами начнете реагировать на этот мир. Сказал кто-то что-то, можно обидеться, а можно подумать: Господи, я этому человеку не безразлична. Вот этот мой там вышестоящий хочет, чтобы я усилилась, хочет, чтобы я была более результативная. Понимаете? Я думаю, что вы понимаете. От меня зависит, как я реагирую и как я живу эту жизнь. Я решаю. Я решаю. Эти люди вокруг – это враги мои или друзья? Нету врагов. Каждый, который встречается мне на пути – ангел. Ангел. Для проживания какого-то моего опыта, для того, чтобы я стала круче, сильнее. А вообще, знаете, такой секрет? Жить счастливо – это навык. Это навык. Мы с вами, у нас в жизни было хорошо и плохо. Но почему-то, когда спрашиваешь: у тебя было, когда было прям все супер? Ты дышал, ты любил, ты хотел, ты стремился, ты невероятно был крут. Да, было. А было, когда вот что-то было не так? Да. Но почему, если было то и другое, почему мы держим фокус на том, что не получилось? Ну давайте будем держать и усиливать то, что наоборот, где у меня вышло. Потому что где мой фокус внимания, там результат.
Вы согласны? Если было и то, и другое, то почему мы всегда вспоминаем то, что где не вышло, где не получилось, где не удалось, где мне не додали? Почему? Держим фокус на там, где получилось, и усиливаем. Точка А, видите? Если я ничего не меняю в своей жизни, а живу так, как я жила, то я получаю то, что я имею на сегодняшний день. Потому что по старинке всегда старинка. Хочу чего-то нового. Начинаю делать что-то новое. Потому что ряд шагов, которые я совершила, привел меня туда, где я нахожусь на сегодняшний день. И если мне эта точка не нравится, я меняю эти шаги и делаю какие-то другие. Только другие действия дадут другой результат. Но никогда, делая одно и то же, не получу другое. Получу ровно то, что имею сегодня. Хотите другого результата? Делайте шаги. Стремитесь, развивайтесь, обучайтесь. Знаете, еще такой большой секрет, огромный-огромный секрет, чтобы быть успешным в бизнесе. Мы все хотим от бизнеса, когда спрашиваю, чего вы хотите, и все говорят, ну как чего? Денег. Правильно, правильно. Но кто дает деньги? Люди. Люди дают деньги. Значит, как только вы начинаете держать фокус на клиенте и говорите, что, ну вот держите фокус, что я могу ему дать, какой результат получит клиент, не про деньги, не про то, что сейчас он купит, и я уже потрачу туда, туда и туда, а держите фокус на клиенте. Я вот сейчас донесу информацию, поделюсь. И клиент станет красивее, моложе, здоровее, успешнее. Вот вы знаете, как работает мир? Идеально. Как только начинаете держать фокус на клиенте, все удается. Трансформация происходит мгновенная, проверенная десятки, сотни раз. Потому что я очень много десятков лет психологии, и как только начинаешь чуть-чуть корректировать клиента и говоришь, посмотри, куда держишь фокус? Держи на клиента. И все удается. У нас есть 5-6 стратегий, с которых мы действуем. Ну вот так зародилось в детстве. Знаете, вот в детстве, когда я что-то хотела, я начинала топать ногами, плакать, выпрашивать или вообще там надуюсь. И мне родители давали. Или какая-то другая была история. Но самое интересное, что если мы с мышлением не работаем, а вообще миром правит мозг, то мы из этих паттернов и действуем. Мы таким же образом и проявляемся. И будучи уже взрослыми, уходим, хлопаем дверьми, обижаемся, надуваем губы. То есть у нас одни и те же ситуации повторяются. Поэтому обязательно работайте с мозгом. Поэтому обязательно обучайтесь. Поэтому слушайте вышестоящих. Секрет еще сейчас расскажу. Очень-очень важный. У вас есть вышестоящий партнер. Он по иерархии выше. Это называется фигура высшего порядка. Так у нас во Вселенной. Если вы его слышите, то фигура вашего порядка может вам дать. Она выше. Как стаканы. 2 стакана. И один другому может налить, если он выше. Если же вы говорите, да ну его, да надоел, да не хочу слышать, да не прав, да не готов я, да я сама, да я лучше знаю, да я разберусь, а сами стоите и топчетесь, тогда вам вот этот вышестоящий ничего не может налить, ничем не может поделиться, потому что вы становитесь выше него, ну или бы наравне. Поэтому знайте, есть законы и порядки системы жизни. Коль уж я занимаюсь системным анализом, коль уж я занимаюсь мгновенной трансформацией личности, ролевыми трансформациями, я могу сказать, что в жизни все абсолютно системой. И везде абсолютно в жизни действуют законы и порядки, соблюдая которые мы имеем бонусы от жизни. И деньги, и здоровье, и отношения, и радость, и счастье, и наслаждение. Когда мы нарушаем эти порядки, тогда мы имеем одни последствия. И для того, чтобы быть успешным, немного надо. Просто соблюдать их, потому что они предопределены. Так, посмотрите, пожалуйста, живем в реальности своего мира, и как будто бы остальное не видим. Он как будто за пределами. И я говорю, нет, мне здесь хорошо. А потом вдруг начинается какая-то идет история, и я говорю, да нет, вроде бы как хочется большего.
А как получить это больше? Я уже вам сказала. Начните делать другие действия. Даже просто придя домой, приехав к себе домой, начните, например, писать левой рукой. Или начните зубы чистить левой рукой. Вы знаете, как все поменяется? Вроде бы действия не направлены на цель, а произойдет действительно великолепные, комфортные, результативные моменты. Шикарно работает. Так, миром правит мозг, я вам сказала, и вообще мозг наш такой индикатор. Вот как только вам что-то не удается, что-то не получается, нет энергии, нет желания, какой-то слив, понимаете, что вы не на своем месте, вы куда-то ушли. Я вам приведу пример. Я когда прихожу домой, я переступаю порог, и я понимаю, что на работе я была руководителем, я была психологом, я была консультирующим экспертом, а придя домой, я жена. И я снимаю свою обувь, снимаю свой костюм, одеваю тапочки, и я жена. Это другой функционал, это другая энергия, это другая подача. Подходит сын, и я понимаю, что я мать. Это совсем другая роль. Подходит внук, а я там уже бабушка. И я опять понимаю свою должностную инструкцию. И когда я это не путаю, вы знаете, как все удается. Вы знаете, как все получается. Мир действительно красочен. Мир действительно превосходен. Да, он многообразен. В картинке много цветов. Но, пожалуйста, не путайте роли. Пожалуйста, не занимайте места. Не становитесь своим мужьям мамками. Не надо их учить, не надо их воспитывать, не надо им указывать. Не давайте советы, если вас не просили ваши подружки. Не воспитывайте своих матерей. Не рассказывайте, что ты не права, ты неправильно делаешь. Потому что функция воспитывать – это функция матери. Куда вы идете, когда вы начинаете воспитывать свою маму? Идете на место бабушки. А там пенсия маленькая. И вы говорите, у меня финансовый потолок. А там здоровье уже не ахти. И коленочка уже что-то там похрустывает, и бедро как-то побаливает. И я думаю, господи, мне всего 50, а я уже как развалюха. Посмотрите, чье место вы занимаете, чью жизнь вы живете. Я всегда говорю, люди, идите на свои места, живите свою жизнь, наслаждайтесь своей жизнью. Будьте, пожалуйста, дочкой у матери, будьте женой у мужа, будьте мамой у детей. Не становитесь подружками, не становитесь угодными. Иногда мы хотим, чтобы нас похвалили. Вот это нуждающаяся позиция. Чтобы похвалили, чтобы заметили, чтобы увидели. Такая позиция не до. И вот эта нуждающаяся позиция не приводит к счастью. Вам всегда не хватает, вам всегда не будет. И поэтому я говорю, станьте взрослыми, станьте изобильными, станьте ресурсными. Понимайте, что у вас уже все есть. У каждого из вас все есть. Посмотрите, вы здесь, у вас все есть. И если мы так мир воспринимаем, мир говорит, слушай, ты молодец, я тебе еще дам. Очень хотела сказать, и это очень важно, потому что компания у вас южнокорейская, и я должна быть полезна. Посмотрите, у нас с вами европейская психика. Нас так учили. Вот получишь 5 или закончишь четверть, хорошо, велосипед купим. Вот там университет закончишь, потом что-то, вот там как-то где-то, потом, мам, хочу там конфетку, вот пообедаешь после, вот там еще что-то. Такая у нас психика европейская. Сначала, потом. Потом тебя вознаградим. Потом будет радость. Восточная психика другая. Сначала состояние, сначала ресурсность, сначала радость. Сначала ты понимаешь, что ты все можешь, а потом ты начинаешь достигать. И тогда все легко, все удается, все получается. И когда мне говорят, ну как так можно? Как? Состояние, люди, состояние. Вот это внутренний комфорт, вот этот фундамент, вот эта уверенность. И я вас прошу, коль уж мы люди с европейским типом мышления, но в южнокорейской компании, соедините все это. Это элементарно сделать. И поймите, пожалуйста, что и то, и другое может быть одновременно. И достигая, получаем кайф. И находясь в кайфе, элементарно достигать. Я предлагаю
соединить эти две психики и не разъединять их, потому что компания единая. Вот я как раз написала соединить эти две психики, они существуют одновременно. И убираем автоматические мысли, убираем сомнения, что не сейчас, как-нибудь потом, когда-нибудь, может быть, где-нибудь. Это называется синдром отложенной жизни. И как только вы живете из этого состояния синдрома отложенной жизни, Вселенная, знаете, что думает? Ну, раз тебе пока не важно, пока тебе не ценно, становись туда в очередь. Здесь, в первых рядах, на первых номерах и на первых местах стоят те, кому важнее. Сначала им, тебе потом. Подожди, там в конце очереди. И еще маленький секрет. Тем, кто успел в этот поезд прыгнуть, очень легко. Находясь в нем, они уже могут и сидеть, и лежать, и чай пить, и танцевать, находясь там в нем. Не оставайтесь на перроне. Не ждите, что потом где-нибудь с 1 числа, с какого-нибудь понедельника или как-нибудь потом. Действуйте, достигайте, получайте. Подумайте, ведь все абсолютно есть. Компания есть, и обучение есть, и продукты есть, и результат есть от продуктов. Вы гордо несите звание своей компании гордо. И понимайте, что просто так Вселенная не дает ни одного шага. Почему-то вы здесь, почему-то сложились обстоятельства, почему-то для чего-то и зачем-то. И благо, что вы увидели эту возможность, и браво, что вы ею воспользовались. Это очень круто. Я хочу от себя вот в 5-летие компании подарить всем партнерам компании Atomy марафон. Просто подарить марафон, чтобы исполнение ваших мечт. Потому что я знаю секреты, как сделать так, чтобы мечта исполнялась. Она должна быть вашей. Вашей. Я очень много дам интересных моментов, очень многое вам расскажу, очень о многом поведаю, потому что мы, когда загадываем какие-то желания, спрашиваем, скажите желание, вот я хочу, чтобы мой муж, вот я хочу, чтобы мой сын, вот я хочу, чтобы моя дочь. Стоп! Чего хочешь ты? Мы все решаем, мы такие умные, мы все про всех знаем. И про мужа, и про дочь, и про маму, и про сына. Нам кажется, что мы знаем все. Держите фокус на себя. Я в этом году, я заканчиваю, в этом году мой сын, ему 34 года, женился. И родилась у меня внучка, и стало это возможным только потому, что я отстала от этого взрослого молодого человека. Мне просто хотелось, и мне казалось. А когда кажется, то это кажется точно. И мне казалось, что я нереально знаю, я такая вся крутая, невозможная, давала всю женскую энергию, а потом поняла, что я занимаю чужое место. Просто отошла, начала держать фокус на себе. Результаты невероятные. Вы видели, сколько достижений за эти 1,5 года, и у него все сложилось в жизни. Поэтому отстаньте от своих взрослых детей, начните жить свою жизнь, начните проявляться, начните быть результативными, начните быть изобильными. Вы знаете, как тянутся люди к тем, кто изобилен и кто желает дать. И всегда убегают от тех, кто хочет взять. Поэтому все, кто хочет на марафон, либо в Инстаграме, либо... вот, кстати, посмотрите, написала книгу, первая моя книга, которая называется «Жить свою жизнь». Я думаю, что уже многие из вас приобрели, я это знаю, и кое-кто просил автограф. Я его дам обязательно сегодня, сфотографируемся. Это действительно возможно. И эта книга, внизу маленькая-маленькая приписочка. «Мои 60» – это 6-0 в мою пользу. Ну и закончу вот той фразой, которую обожаю. Неважно, сколько лет, неважно, есть ли бизнес, неважно, где живете, неважно, замужем или не замужем, неважно, как выглядите. Каждый, абсолютно каждый может быть счастливым и должен быть, потому что сюда мы пришли быть счастливыми, быть результативными, быть ресурсными. И это навык. Включите в себя и получите от Вселенной по максимуму. И когда она видит, что вы в кайфе, она даст еще больше.
Татьяна Другова. Татьяна, эти овации для тебя.